Да. Друзья, всем привет! Вы на канале Kiwi Tour TV. И сегодня мы оказались в Восточной Абхазии. Вчера мы были в горах, в Ахармаре, в Чебарчале. Сегодня мы спустились на побережье, в город, который называется Очимчира. Лично мне он очень сильно нравится. Восточная часть Абхазии в последнее время набирает большую популярность среди туристов из России, потому что многие уже приедаются Гагра, Пицунда, Новый Афон. С года в год люди приезжают, что-то новое. И в интернете достаточно мало информации об этих местах, хотя я считаю это весьма незаслуженно. И эта информация в большей своей части уже не актуальна, потому что, читая отзывы, можно встретить очень много негатива, побывав здесь и посмотрев, что здесь сейчас происходит. Я считаю, у этих мест огромные перспективы, и свой турист найдет эти места. И мы сейчас вышли с центральной улицы, где находятся все главные административные здания, и прогуливаемся, получается, по центральной набережной города Очимчира. Здесь тоже люди готовятся к сезону. То есть вот эти вот лавочки, брусчатка, это все новое, не так давно установлено. Вечером мы прогуливаемся, здесь есть подсветка, подсвечиваются и деревья, так и сама прогулочная зона. Можете посмотреть качество пляжей. Вода кажется мутной, потому что несколько дней шли достаточно сильные дожди. И здесь впадает пару речек, поэтому с гор всю эту муть, грязь несет, и море кажется немного темноватым. Но когда постоит хорошая погода, несколько дней, 2-3 дня, оно становится кристально чистым. Это на всем побережье Черного моря, и в Сочи, и в Гагре, и абсолютно везде, потому что везде с гор рядом проходит главный Кавказский хребет и большое количество речек, и все это уносит в море. Вчера мы прогуливались вечером по этой красивой набережной, где-то уже, конечно, проходит работа, то есть здесь какие-то коммуникации еще будут прокладывать, но уже горит подсветка, везде стоят мусорочки, эти лавочки, можно посидеть. И вот здесь находится среднеобразовательная школа, и я случайно вечером заметил, что горит ящик наверху на столбе, что это должна быть зона Wi-Fi. И действительно можно подключиться, бесплатный Wi-Fi прям на набережной в Очимчире. Подключаетесь и можно пользоваться бесплатным Wi-Fi. Это место находится, вот ориентир, кто будет здесь, это среднеобразовательная школа, недалеко от центральных главных административных зданий города. Вот такая новая брусчаточка уже постелена. С левой стороны, безусловно, встречаются заброшенные дома, как и на всей территории Восточной Абхазии. Вот этот забор белый, это, кстати, стадион футбольный, который носит имя уроженца города Очимчиры Дароселия. Очень знаменитый в свое время футболист был и трагически погиб в возрасте всего 25 лет. Здесь есть стадион, носящий его имя, также памятник. Город Очимчира в этом году будет праздновать свой 2523 день рождения. На секундочку, город основан в 6 веке до нашей эры. Посмотрите, как сильно меняется погода. Если с утра записывал видео в шапке и в кофте, то сейчас светит солнышко, и мне даже в футболке совершенно не холодно, а даже жарко. Сейчас мы находимся в самом центре города Очимчира, то есть здесь находятся и административные здания, здесь был торговый центр большой,
И мы находимся как раз возле монумента, посвященного боевым действиям 1992-1993 года. Именно в 15-х числах марта памятная для всех абхазских жителей дата, потому что именно в это время было мартовское наступление на реке Гумиста, и поэтому на всей территории Абхазии проходят торжественные линейки с привлечением и ветеранов, и тех, кто участвовал, и детей, чтобы они, конечно же, знали, помнили о такой тяжелой странице в истории своей страны. И с этого центра, то есть идти до моря, до пляжа буквально получается 5 минут. Еще одно подтверждение того, что туризм в Ачимчире очень сильно развивается, это открытие большого отеля, который называется Гранд Отель Ачимчира. Высота здания более 16 этажей, а номерной фонд будет более 200 номеров. И открытие состоится уже совсем скоро, это конец весны, начало лета этого года. Мы обязательно постараемся побывать на его открытии и рассказать все о нем. Вот так со стороны выглядит строительство этого отеля. Работа идет на полную мощь. Отель располагается на первой линии со своей большой территорией. Будет и свой пляж, и бассейн, также кафе, рестораны. Место расположения очень удачное, то есть, как я уже сказал, это первая линия, плюс до центра Ачимчиры можно дойти пешком, как по дороге, так и по хорошей набережной. Набережная идет полностью прямая, как многие бывали, допустим, в Гагре, где-то что-то надо обходить. Здесь хорошая прямая набережная, прям до центра города. Вот мы доехали еще до одного очень красивого здания. Оно является железнодорожным вокзалом города Ачимчиры. В советское время сюда ходили и пассажирские поезда. Сейчас конечной станцией является для грузовых поездов. На пассажирских можно доехать только до города Сухум, до столицы Республики Абхазии. Вот в таком, к сожалению, плачевном состоянии оно пребывает. Когда-то здесь кипела жизнь. Это были билетные кассы, зал ожидания. Сейчас под влиянием времени все это, конечно же, разрушается. Это перрон этого вокзала. Сегодня такая легкая дымка, поэтому горы, не знаю, будет ли видно через видео, но вживую смотрится очень живописно, и именно этим, конечно, тоже очень сильно прельщает восточная часть Абхазии. Мы находимся здесь совершенно одни, нет ни людей, бескрайние поля, рядом горы, море, коняшки пасутся. Сейчас мы приехали в одно место, которое располагается рядом с городом Ачимчира. Это Илорский храм или храм Георгия Победоносца. Это один из древнейших храмов на территории Абхазии XI века. Храм очень почитаемый среди всех христиан. Сюда приезжают люди не только со всей Абхазии, но и ближнего зарубежья. Здесь есть кровоточащие иконы, очень сильный батюшка, который даже проводит обряды экзорцизма. Далеко не в каждом храме это есть. Внутри мы, конечно, снимать не будем. Здесь это как бы и запрещено, но мое личное мнение, это должно быть в каждом храме, но это дело каждого. Сейчас мы едем в сторону самого восточного города на территории Республики Абхазия. Это город Гал. В Гале говорят самые вкусные хинкали, поэтому мы должны лично проверить этот вопрос. Вообще именно на востоке Абхазии огромное количество плантаций лесного ореха или фундука. Здесь даже по трассе встречаются места, где в промышленных масштабах принимают и идет скупка лесного ореха. И также по трассе, когда едешь, с правой, с левой стороны большие-большие площади засеяны, вот с правой стороны видно, засеяны этой культурой. Сейчас мы находимся в центре города Гал. Вообще
стоит рассказать, что это за место. Город Гал является самым восточным населенным большим городом на территории Абхазии, и уже буквально 20-10 километров туда на восток уже начинается территория Грузии. Почему Гал не самый туристический город, точнее совершенно не туристический, является одним из самых нетуристических? Наверное, потому что тут два фактора. Первый – это расположение, то есть этот город примерно в 170, даже более 200 километрах расположен от ближайшего аэропорта, это Адлер, и он является городом, который один из немногих, кстати говоря, в Абхазии, который не на побережье, то есть до моря тут надо добираться 20 километров. Поэтому туристов здесь очень редко бывает. И тут есть достопримечательности, да, это и Гальское водохранилище, и ГЭС, и остатки крепости старой, красивой. Но у нас просто физически, к сожалению, не хватает времени посетить все эти места, поэтому мы сделаем акцент на кулинарию. Почему? Потому что Гальский район является ближе, расположение у него ближе всего к территории Грузии, и исторически сложилось, что здесь проживает больше всего мигрелов. И хинкали – это истинно грузинское блюдо, поэтому мы пойдем в самые знаменитые места хинкальные. Их два здесь, мы уже узнали у местных жителей, сравним блюда и расскажем, где они вкуснее. Прогуливаясь по центру, тоже можно обратить внимание, что город реконструируется, идет обновление его территории. Он снимает старую брусчатку, прокладывают новые дорожки, будет и освещение, и место, где посидеть, и детская площадка, все новое. А на той стороне как раз находится хинкальный цех, достаточно знаменитый, и кафе, куда мы в скором времени направимся. Первое место, которое мы посетили, кафе, называется Антре. Вот такая оранжевая вывеска, достаточно приметная. И ориентиром являться будет вот этот парк городской главный и дворец культуры. Оно получается прям напротив. И магазинчик тут рядышком. Очень горячий. Раз такой гастрономический выпуск, то газировка сухумская очень вкусная, именно этот вариант с грушей, кто не пробовал, всем настоятельно рекомендую. Вот, пожалуйста, принесли хинкали и вареники тоже с домашним сыром, сметанка, все очень красиво, сейчас мы будем пробовать. Перец обязательный атрибут к поеданию хинкали. Какие-то похожи на эти. Победила дружба однозначно, ребята, потому что они все равно немного разные. И те найдут своего любителя. Они все очень вкусные. И вот здесь, которые лежали вареники, они заслуживают определенно похвалы. Сыр там просто бесподобный. Сметана домашняя, все очень вкусное. Единственный момент, что может быть в первом заведении, где мы были, больше ассортимент национальных блюд. Здесь
Меню меньше, но тоже очень вкусно, то есть поэтому победил дружба. И, конечно, великолепное гостеприимство местных людей, это выслуживает отдельных слов. Такой презент из, я уверен, холодного вижу, по виду вкусного домашнего белого вина. Я, к сожалению, за рулем, но Оленька попробует и скажет свое мнение. Вкусненькое, холодненькое. Вообще супер место. Ну а мы кушать. Хочется еще раз выразить благодарность хозяевам этого заведения. Заведение нас угощали домашним, очень вкусным вином Рокетстель и еще добавок дали с собой. Спасибо вам большое, мы обязательно приедем. Вот так со стороны выглядит это чудесное место. Ориентиром будет, наверное, хинкальный цех и с левой стороны кафе. И это располагается, получается, напротив парка, которым идет сейчас реконструкция, ремонт. Это будет вашим ориентиром. Ну и еще, конечно, шок-контент, стоит сказать о стоимости. Хинкали стоит 30 рублей штука, то есть мы поели вот на то, что вы видели, на 300 рублей. То из этих 300 рублей 100 рублей это вот газировка. Ну, потому что действительно так везде стоит. А так хинкали 30 рублей, вареники тоже 30 рублей. И все домашнее, все очень вкусное. Люди, хозяева, замечательные люди, очень радушные, приветливые. Мы обязательно сюда еще вернемся. Только положительные слова можно сказать об этом месте. Просто в интернете разное пишут о Гале. То есть это опасно и так далее. Нет, это абсолютно не так. Если вы приезжаете с добрыми намерениями, ведете себя культурно и адекватно, люди будут к вам точно так же относиться. Вот по пути в Очимчиру и Гал также интересное место, которое видно прямо с дороги. Вот, то есть, видите, машины там ездят. Это сероводородный источник, природный. Он был немного видоизменен человеком, то есть поставили трубу, и под влиянием времени она вот обросла такими отложениями минеральными со специфичным таким цветом. И прям вот отсюда видно, как дым поднимается, пар точнее. Ну и фишка то, что каждый желающий, точнее любой желающий может совершенно бесплатно подъехать и принять водичка. Приятная, очень чисто, такого цвета, комнатной температуры. Я думаю, вот там вот, ну там люди просто сидят, не будем их смущать. Там тоже есть место, где можно принять. Там она будет чуть-чуть потеплее, принять ванны, так сказать. Вот такое место, его прям хорошо видно со стороны. Если вы его увидите, то, если будете точнее ехать, то 100% не проедете мимо.